Что он планирует по отношению к вам? Здравствуйте, мои дорогие! Меня зовут Юля, и я рада приветствовать вас на своем канале. По традиции благодарю за лайки и комментарии, которые оставляете под моим видео. Особенно благодарна тем, кто финансово помогает моему каналу, помогает моей работе, ценя мой труд. Я очень-очень сильно ценю каждого, кто участвует в развитии моего канала. Я точно знаю, мои дорогие, точно уверена в этом. Я вижу, что вам вернется в разы больше. Сегодня, мои дорогие, посмотрим на то, что же он решил по отношению к вам, намерения его. Посмотрим для начала, в каких энергиях находится человек. Посмотрим, что в его жизни, что там его тревожит. Смотрю на прямых и перевернутых картах сегодня. Что его тревожит? Вы знаете, человек будто бы выходит из зависшего состояния по своему разбитому сердцу, которое было ранам, да, которые были нанесены когда-то женщиной, скорее всего. Он будто бы выходит в новый путь. Он как шут-дурак пытается, в хорошем смысле, то есть человек, который пытается начать какой-то новый путь свой. Он идет наобум, идет с маленькой котомочкой, то есть беря буквально самое необходимое. Долго висел он в своих зависших вибрациях и теперь понимает, что пора бы танцевать в нормальном положении, не в перевернутом. Пытается смотреть на мир теперь правильно. Что еще у него там? Так. Тут много перевернутых сегодня арканов. Вы знаете, он что-то понял для себя. Будучи отшельником, он принимает тот факт, что не страсть, не просто показушная любовь приведет его в то новое по шуту. Так, женщина здесь играет какую-то роль. Женщины, даже может быть две женщины, либо вы в двух ипостасях. Вы и как мечевая королева, та, которая может, согласно этой карте, да, помахать мечом, когда что-то ей не нравится. Также и любящая женщина, также вы можете сохранить любовь, дарить любовь и чувствовать вот буквально мужчину на расстоянии. Он понимает, что от него отвернулось некое солнышко. То есть солнце закрыто стеной. Он как тот ребенок, который шагает сейчас и не видит вот вашего тепла. Он видит ваш холод. Вы будто бы, знаете, как держите между ним и его меч какой-то. А почему? Так, мне уже интересно, вот эти вибрации. Почему это он так думает? Так. Почему он так думает? Понятно. Девушки, вы просто не хотите больше жить с ним на расстоянии. Вот не хотите вы с ним общаться на расстоянии. Вам надоело ждать. Вы хотите в новый путь. У вас уже свои планы, вы уже повернулись в свою жизнь. Он понимает, что вот это расстояние, что вот эта красоточка, она переворачивается для него, то есть отворачивается и топает в свою жизнь. В таких вибрациях сейчас находится мужчина. То есть он понимает, что вам надоело ждать. Вам просто надоело ждать. Да, понятно, что ему тоже надоело ждать. Только будет ли он что-то делать? Давайте тогда, знаете как, посмотрим, что же он думает. Что думает о вас? Скажи, пожалуйста, что ты думаешь о девушке, которая смотрит сейчас этот расклад? Что ты думаешь? Что ты о ней думаешь? Вы знаете, в мыслях о вас он почему-то думает, как она меня видит. Как она меня видит. Тот, который может что-то дать, либо наоборот, тот, который не может даже победить эту ситуацию с расстоянием. Понимаете как? Он больше заботится о том, что вы о нем думаете. Как можно на таком расстоянии, возможно, у кого-то ментальное расстояние, что он вот так вот прям заморочился этой проблемой. Но он реально не может понять, что именно вы
какие мысли у вас о нем. Тут больше его это заботит. Что еще? Какие мысли у него? Думает о стабильности. Думает о стабильности. Но что-то для него закончено было. Он будто хочет выйти из своих рамок. Он вытряхивает себя из зоны комфорта. По крайней мере, это мысли его. Но мысли о вас, значит, вы его вытряхиваете из его зоны комфорта. Вы на чем-то уже поставили точку. Ну, возможно, на том стабильном общении, которое было до того, пока вы не махнули мечом. Хорошо. Еще мысли. Ну, вы знаете как? Во-первых, вот те мысли, которые его сейчас, они его пугали, но он пытается взять себя в руки. Он уже сделал какой-то свой выбор, потому что сейчас вот эта вся ситуация, она будто бы перевернулась. Абсолютно отказывается от всего. Отказывается от проявлений. Отказывается верить в то, что вот этот момент, он как-то закончился для него, да? Так, хорошо. Что-то здесь все-таки между людьми такое произошло, что ему страшно, а вам уже тошно. Вот как-то так. Посмотрим тогда на чувства. Что ты чувствуешь к этой девушке, которая смотрит сейчас на тебя? Что ты чувствуешь? Что ты чувствуешь? Чувства. Но он уже не хочет махать мечом. Вы его напугали своим мечом, не хочет манипулировать, попытается как-то уравновесить силы, успокоиться. Он чувствует такое, ну я так скажу, возможно и равнодушие даже. Сейчас посмотрим. Он уповает на судьбу. Он успокоился, уповает на судьбу. Вы знаете, почему уповает на судьбу? Потому что точно верит, что вы даны по судьбе, что никуда от него не денетесь. 2 карты судьбы выпадает. Да еще один старший аркан и маг, который перевернут. Маг говорит о том, что настолько сильные манипуляции его по королю мечей ранее вами принимавшиеся сейчас уже не работают. И он попытается вот эти все стихии свои манипулятивные умерить. Он верит в судьбу, может быть, даже не знает сам, но верит в судьбу и верит в то, что вы будете вместе, потому что вы в прошлой жизни явно что-то не доработали. Не знаю, знает он об эзотерике, не знает, но парень точно понимает, нутром чувствует, что вы не зря даны ему. Вы не зря к нему в жизнь пришли. Он понимает, что еще раз прокрутится колесо фортуны, и он сможет возродить ваши отношения. Ну, видите как, вы ему прям башню снесли. Вот по этим 2 арканам нам снесли башню. И ваша лунная энергетика очень сильно повлияла на него. Башню снесли своим решением, своим поступком, просто своим присутствием в его жизни. То есть у него вот, он перевернутый император с оторванной крышей. Вот. То есть человеку действительно непонятно, у него теперь вообще какая-то смута такая в голове, когда он не понимает вообще, куда идти, что делать, и как вот эта женщина настолько сильно меня привлекла. Но с другой стороны, он не видит пути, как к вам вообще подкопаться, подойти. Так, мужчина. Что за страхи, что за инфантильность? Давайте все-таки как-то приводить его в чувство. Спросим, что мы у него спросим. Давайте по его намерениям все-таки пройдемся, то, что мы хотели спросить. Что же ты тогда намерен делать? Вот тебе страшно, ты не понимаешь, куда идти, но есть какие-то намерения, что ты будешь делать? Что будешь делать? Говорил, не будешь манипулировать. Что будешь делать? Пока не решит ситуацию для себя, четко не устаканится у него что-то, он все равно будет хитрить и проявляться вот как паж, как маленький пажик. С какой-то легкой, ну это вот писанина, возможно, в соцсетях, в мессенджерах, какие-то звоночки, либо легкие проявления. То есть то, что вам, по сути, уже не нужно. То, что вы переросли давным-давно. Пока он не устаканит вот свой разум вместе с душой, пока не сойдутся и не
Не поймет, куда идти, пока глаза не развяжутся. Так, что намерен делать? Что намерен делать? Ну вот как только устаканится, говорит, буду действовать. Так. Буду действовать, когда наладится какая-то ситуация, может быть, денежная, он вернется. Вернется. Может быть, вернет себе. Так, это что у нас? Он говорит, я отказываюсь от мелких проявлений. И что? Что-то за скандал такой назревает. Угу. Вы знаете, он хочет, я не хочу так говорить вот некрасиво, но он что-то затеял против вас. Он будто бы настолько разозлился на вас, что хочется, ну, теперь как бы корону с вас снять. Тут какое-то даже проявление довольно-таки озлобленное может быть. Что это ты хочешь такое сделать, парень? Что это хочешь сделать? Так, навела немножечко фокус. Смотрите, он говорит о легкости. Он понимает, что сейчас работать над отношениями пока рано. Пока вот такой вот ценный союз. Да, он имеет в виду, что это ценные отношения, но пока еще рано, он говорит. Пока еще легкие отношения, пока вот такая легкость. Разозлился парень. Сегодня он злой. Он будто бы, знаете, как раскусил вас. Раскусил вашу... Но шанс видит, раскусил вашу, знаете, вот такую загадочность. Говорит, я знаю, в чем твоя загадка, моя маленькая ведьмочка. Я понимаю, что ты красотка, что ты мой шанс, но я тебя раскусил. Перевернул, видите, верховную жрицу. Хорошо, намерение. Написать. И что? Но все-таки видите, как по пажу мечей, по рыцарю мечей, который выпадал до этого, у него какая-то злость, перерастающая в такую инфантильную какую-то навязчивую злость. Но он отказывается вас удерживать будто бы, понимаете? Чтобы доказать будто бы вам, что он у вас не нуждается. Вот такой хитрый жук. Ну, по семерке мечей мы понимаем, да, что это все манипуляции. Так, хорошо. Почему ты так решил действовать? Твоя цель. Вот, что ты хочешь? Вернуть ее так хочешь. Вот это показушными твоими. Девочка ждет ответ. Скажи, твоя цель вот этого поведения. Почему ты так будешь себя вести? Цель. А это он так вкладывается в отношения, наверное. Это он хочет вас раззадорить. Он хочет показать, что вот такое поведение, это он так, такое, знаете, как подачку дает с барского плеча. Это мой такой шаг. А возможно, вам, может быть, и готовит какой-то подарочек. Не дай Боже, он хочет попросить какую-то там деньги у вас, либо еще что-то. Еще один вариант. Я вижу здесь, кстати, по вот этому триплету, что здесь какая-то сделка назревает. Какая-то сделка. Сделка с дьяволом. Тут пентакли, тут дьявол. Что здесь может быть, девочки? Что здесь может быть? Боженьки, на кого это мы смотрим, мои хорошие? Что здесь может быть? Что здесь может быть? Так, ну что-то, я бы так сказала, что-то не очень для вас приемлемое. То, что вы не захотите. Вот то, от чего вы точно откажетесь. Сначала вы точно будете взвешивать, да, он не даст вам это сделать. Он будет делать все так, чтобы вы, ну, были как, обездвижены в своем решении, чтобы вы не могли выбрать, чтобы вы не могли отказаться. Он как-то уберет вот эти все сложности. Так, что же это такое?
Сложности. Но здесь объединение может быть. Окончание сложных периодов. Будто бы, знаете, как какой-то сложный период заканчивается в вашей жизни. Он вам предложит деньги взамен на что-то. Ну вот я так вижу. Он вам предложит действительно деньги, обеспечение взамен на что-то. Что это может быть? Семья, союз. Ну ладно. Почему там был дьявол? Но в союзе, девочки, вы будете чувствовать себя как взаперти. Что это за восточный мужчина у вас там такой? Да, смотрите, он вам предлагает состояние, деньги, все что угодно. Может, дом, но вы будете себя чувствовать как закрыто. Или же в первый период вот этих отношений вы что-то не будете знать, будто бы, знаете, как с завязанными глазами и завязанными руками. Но по сути она-то свободна, но вы что-то не будете знать. Здесь что-то касательно все-таки знаний, темы какой-то вот именно на уровне разговора, на уровне речи, на уровне ума, на уровне мыслей. То есть тут не говорится о физической ограниченности. Здесь говорится об ограничении именно на уровне мысли, разума. Что-то не будете знать. То есть он вас будто бы в неведении будет держать. Девочки, вот это детективчик вы мне устроили. А вам не понравится это сначала. И что? Так, смотрите, но вы все-таки в нерешительности будете, но изучите этот момент. И что? Да, вам это покажется, знаете, как какой-то подвох, что-то будет нечестное, какая-то нечестная игра вызовет у вас конфликт. Но вы сможете, благодаря вот этому всему, понять, что вы прощаетесь будто с прошлым. Попрощаетесь с прошлым. И что там? И что там? Вас разочарует этот момент. Смотрите, вы жезловая, страстная красотка, но вы будто бы прощаетесь с прошлым. О, Боже. Это парень точно как восточный какой-то принц у вас, наверное. Потому что он скажет, что ни один мужчина больше не сможет на тебя ни посмотреть, ни дотронуться. Никаких мужчин в твоей жизни. Опачки, девочки, вы мне потом напишите, как у вас проигрывается этот прикол. Но вы тогда можете и не работать. Вы посчитаете, решите, что это несправедливо по отношению к вам. Возможно, у вас есть какое-то любимое дело, хобби. И вот этот момент может проигрываться не то, что вы можете не работать. Вам он может запретить работать. Ну, девчонки, он откуда у вас? Да, это то, что вам нравится. Он будто бы убирает это из вашей жизни. Какие-то мечты ваши переворачиваются. Угу. Тут, знаете, как он говорит о том, что вот то, что ты делаешь, это нельзя делать, потому что здесь какие-то традиции ему не позволяют. Какие-то устои, семейные традиции, просто вообще традиции рода, традиции страны его. То есть не позволяют вот именно делать то, что вы делаете. Прикольно. А вы что вот интересно? Ну вы в опасении, но вы двигаетесь с ним, смотрите. Это пара. Это пара. Смотрите, вы оба прошли трансформацию какую-то. Прикольно. Девочки мои дорогие, я так понимаю, что тут больше для девушек был расклад. Хотя, вы знаете, как мужчины, если для вас удалось как-то перевернуть в вашу сторону, вы тоже можете написать в комментариях. Я буду рада любому вашему слову, которое вы пишете вот именно осознанно. Интересная история. Спасибо вам за такой поток, потому что я с вас считывала информацию. Девочки, у кого это проигрывается, у кого там такой строгий восточный мужчина, а может не восточный, но таких горячих кровей, которые запрещают что-то, а вы, по сути, выгоду какую-то находите в этом. Потому что двойка кубков — это, говорит, которая прошла трансформацию,
вместе с колесницей, это вместе за руку, и вы осознанно идете, хоть и немножечко, знаете, как-то так с опаской. Пара проходит трансформацию. Напишите, пожалуйста, в комментарии, как проигрывается. А с вами была ваша Юлия. Всего доброго. Пока-пока.